Сжег небольшой костер. Сильно большой не стал. Послушать, как потрескивает пламя. И как летает надо мной противопожарный вертолет. Сижу, размышляю над тем, что такое информация. Имеет ли информация материальный оттенок? Материальна ли она? Или она не может иметь материальность? Вообще, есть ли информация в книге, если информация не материальна, а книга материальна? Интересный вопрос. Как на него толково ответить? Есть ли информация в книге? Если мы переместим книгу, например, с места на место, переместится ли информация вместе с книгой? Как она, интересно, может переместиться, если книга материальная, перемещая материальное, я перемещаю нематериальное? Как они цепляются между собой, материальное и нематериальное? Может быть, вся информация хранится у нас в голове, и даже не в голове, а, скорее всего, в душе. А книга, она просто путем нажатия кнопок каких-то в мозгу открывает нам доступ к этой информации. И мы можем ее скачивать. Как определенный код. Код для скачивания какой-то информации. Самой информации в книге нет, предположим. Может такое интересно быть или нет? А если она в книге есть, то как они связаны между собой? Материя и нематерия. Костер не хочет разгораться, видимо, испугался вертолета. Или ветер его тушит. Придет уставший, скажет, что продрог. Подбросит путник в сердце мне поленья. И снова вспыхну, освещая мир. Своим теплом согрею, как звездою. И обожгу души его фронтир, чтоб беззащитным был он предо мною. Однажды все ж потухнет пламя.
И забыл я дальше, как стихотворение собственное. Забыл, что там дальше. Однажды все ж потухнет пламя, и те, кто мимо будут проходить, поднимут трепетное знамя и песни будут голосить. Снимаю просто для того, чтобы вы смогли посидеть со мной у костра, когда вам станет или грустно, или будет соответствующее настроение. Открыли видео и посидели со мной у костра. И поразмышляли об информации. Что такое вообще информация? Вопрос очень интересный, потому что мы живем в информационном мире, в мире информации, которая в каждой клетке хранится. А вообще хранится ли она там? Если она, допустим, даже в книге не хранится. А где хранится информация? В каком компьютере? Как вообще мы скачиваем эту информацию? Последовательность триплетов. Это информация или только код для скачивания нужной информации? Последовательность символов в книге — это информация или это лишь код? А информация уже где-то есть в нас внутри, либо где-то еще, и мы можем ее просто подкачивать. Предположим, код поступает в мозг через зрительный нерв. Мозг эту информацию обрабатывает и выдает электромагнитный импульс в душу, допустим. И душа или дух, не знаю. Сложный вопрос. Душа, может, обращается к духу, посылает сигнал или скачивает у духа информацию, необходимую нам. А дух может быть разный. Как в Библии говорится, вначале было Слово, и когда Бог создавал землю, Дух носился над землей. На опушке я нахожусь. Красиво. Дым убегает в сторону леса. Провожу отпуск, греюсь у костра. Ох, тепло пошло от костра. Классно. Волшебно. Когда замерзшие руки начинают отогреваться. Класс. Ну все, насиделись со мной у костра. Теперь можете просто
поставить на повтор, зациклить. И пусть у вас весь день горит костер с моей рукой.